Namaste Bhaktivedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Nama Eva Kevalam Kalunasteva Nasteva Gatiranyataha. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Krishna. Hare Krishna, cher dévot. Spiritual life and your... Hare Krishna, дорогие преданные. Méridien, tu peux être plus près du micro? Oui, est-ce que c'est comme ça, c'est mieux? Oui, c'est mieux. Donc, aujourd'hui, il y a beaucoup d'absents. Сегодня много отсутствующих. Parce que aujourd'hui, c'est la Guru Puja de sa sainteté Janananda Maharaj en Nouvelle-Mayapur. Потому что сегодня Гуру Пуджа, его святейшество Джанананда Махараджа в Майяпуре. Новом Майяпуре. Donc, aujourd'hui, nous commençons notre étude de Srimad Bhagavatam, 4e chant, 4e chapitre, 14e verset. Сегодня мы продолжаем учение Шримад Бхагаватам, 4-я песнь, 4-я глава и 14 стих. Yadvyaksharam nama girevitam rinam sakrit prasangat akham ashuhanti tat pavitra kirtim tam alangya shasanam bhavan aho dveshti shivam shivertara. Traduction. Sati poursuivit. Ô mon père, tu as commis la plus grave des offenses en manifestant de l'envie à l'égard de Shiva, lui dont le seul nom composé des 2 syllabes Shi et Va purifie l'être vivant de tout péché. Jamais sa volonté n'est négligée. Shiva est toujours pur et nul autre que toi ne l'envie. Ténor est porté par sa divine grâce, Srila Prabhupada. D'entre tous les êtres qui habitent en ce monde matériel, Shiva est celui qui fait preuve de la plus grande sainteté. Par suite, son nom, Shiva, est très bénéfique pour ceux qui identifient le corps à l'âme. S'ils cherchent refuge en Shiva, ils comprendront progressivement qu'ils ne sont pas le corps matériel, mais une âme spirituelle. Le mot Shiva signifie de bon augure, Mangala, qualité qui s'applique à l'âme sise dans le corps. Il est souhaitable de réaliser que l'on est Brahman, Aham Brahmasmi, car tant que l'être n'a pas pris conscience de son identité spirituelle, tous ses actes sont de nature funeste. Mais Shiva, répétons-le, signifie de bon augure, et graduellement les adorateurs de Shiva accèdent ainsi au niveau de la réalisation spirituelle. Mais ils ne doivent pas s'en tenir là. Cette réalisation marque le départ d'une existence à caractère propice. Toutefois, d'autres devoirs restent encore à remplir, car il faut ensuite comprendre la relation unissant l'être distinct à l'âme suprême. Il est certain qu'un véritable adorateur de Shiva accédera au niveau de la réalisation spirituelle,
Mais s'il n'est pas assez intelligent, il ne progressera pas davantage sur cette voie et se contentera d'avoir réalisé qu'il est âme spirituelle, Aham Brahmasmi. Toutefois, s'il est suffisamment intelligent, il continuera de marcher sur les traces de Shiva, qui est constamment absorbé dans la pensée de Vasudeva. Comme cela a précédemment été expliqué, Sattvam Vishuddham Vasudeva Sabditam. Shiva porte toujours sa méditation sur les pieds pareils au lotus de Vasudeva Shri Krishna. En conséquence, celui qui adopte le culte de Vishnu comprend qui est Shiva, cet être de bon augure, puisque celui-ci affirme lui-même dans le Shiva Purana que la plus haute forme d'adoration consiste à adorer Shri Vishnu. Si Shiva lui-même est digne d'adoration, c'est qu'il est le plus grand dévot de Vishnu. Il importe toutefois de ne pas commettre l'erreur de considérer Shiva et Vishnu comme étant sur un même niveau, car cette conception relève également de l'athéisme. Dans le même ordre d'idées, le Vaishnavya Purana enseigne que Vishnu, Narayana, est l'infiniment glorieux Seigneur suprême et que nul ne devrait être tenu pour son égal, fût-ce Shiva ou Brahma, et encore moins les autres devas. Méridiane, tu peux légèrement reculer de micro? Oui, ok. Légèrement. Est-ce que tu as lu Shiva Purana? Oui. Mais dans mon texte, c'est Padma Purana. En fait, il y a Shiva. Tu sais, c'est la phrase en conséquence, celui qui adopte le culte de Vishnu comprend que Shiva, c'est être de bon augure, puisque celui-ci affirme lui-même dans le Shiva Purana. Et ici, c'est écrit Padma Purana. Après, il y a Vaishnavya Purana, c'est marrant. Oui, mais là, c'est Padma Purana. Ok. Bon, tu recules légèrement, parce qu'il y a un bruit dans le micro. D'accord. Comme ça, c'est bien. Ouais. C'est bien comme ça? Oui, même encore un peu. Ok. Alors. Voilà. Traduction? Oui. Сати продолжала. Дорогой отец, питая ненависть Господу Шиве, ты совершаешь великое оскорбление. Само имя Шивы, состоящее из двух слогов Ши и Ва, очищает человека от всех грехов, а воля его неукоснительно исполняется. Господь Шива безупречно чист, и никто, кроме тебя, не держит на него зла. Комментарий Его Божественной милости Шрилы Прабхупады. Господь Шива является величайшей душой среди всех живых существ материального мира. Поэтому его имя Шива приносит огромное благо тем, кто отождествляет свое тело с душой. Если такие люди будут поклоняться Господу Шиве, постепенно они осознают свою духовную природу и перестанут отождествлять себя с материальным телом. Шива значит мангала, благотворный. Благотворной в теле является душа. Ахам Брахмасми, я Брахма. Понимание этого благотворно. Пока человек не осознает своей духовной природы, что бы он ни делал, все будет приводить к неблагоприятным последствиям. Шива означает благотворный. И преданные Господа Шивы постепенно достигают уровня, на котором они осознают свою духовную природу, однако этого еще недостаточно. Когда человек осознает свою духовную природу, его жизнь начинает приносить ему благо, но на этом его обязанности не кончаются. Ему предстоит еще понять свои отношения с высшей душой. Настоящий преданный Господа Шивы может достичь уровня духовного самоосознания, но если он не обладает большим разумом, то, осознав себя духовной душой, Ахам Брахмасми, останавливается на этом. По-настоящему разумный человек продолжает свое духовное развитие, идя по стопам Господа Шивы, который постоянно поглощен мыслями о Васудеве. Как уже говорилось, Саттвам Вишуддхам Васудева Шабдитам. Господь Шива постоянно медитирует на лотосные стопы Васудевы, Шри Кришны.
Таким образом, приобщиться к благотворной природе Господа Шивы может только тот, кто поклоняется Вишну, поскольку сам Господь Шива говорит в Падма-Пуране, что поклонение Господа Вишну является высшей формой поклонения. Люди поклоняются Господу Шиве потому, что Он величайший преданный Господа Вишну. Однако было бы ошибкой думать, что Господь Шива находится на одном уровне с Господом Вишну. Эта теория атеистична. В Вайшнавия Пуране также говорится, что никого нельзя считать равным Вишну, даже Господа Шиву и Господа Брахму, не говоря уже о прочих полубогах, поскольку Вишну или Нараяна – это абсолютная верховная личность Бога. Okay. Donc, si on fait une enquête, par exemple, et on demande dans chaque tradition religieuse de décrire un spiritualiste, Если мы попробуем сделать спрос людей, чтобы они могли бы описать, что такое... Описать преданного или там спиритуалиста, трансценденталиста. Et ils vont donner des caractéristiques. Они дадут характеристики, отличия. De quelqu'un qui se trouve dans Shantarasa. Они дадут определение как кого, кто находится в Шантарасе. Car en général, le niveau de la plupart des fidèles de Dieu, так как уровень большинства преданных Господу s'arrête au niveau de Shantarasa. Останавливается на Шантарасе. On peut dire que Shantarasa, c'est une rasa la plus répandue. Можно сказать, что Шантараса – это самая распространенная раса dans le monde matériel. В материальном мире. Et la plupart des gens pensent que Shantarasa, c'est le plus grand niveau d'un fidèle de Dieu. И большинство людей считают, что Шантараса – это самый высокий уровень преданности. Mais il suffit que quelqu'un passe à un niveau un peu plus comme Dasya-rasa. Но стоит, чтобы кто-то перешел на уровень выше, например, Дасya-раса. On le considère déjà comme une personne sainte. Мы начинаем уже его считать как святого. Mais au-delà de ça, ça devient encore plus dur. Et à partir d'un certain moment, on pense que ce n'est plus la foi, c'est autre chose, c'est du matérialisme. Но когда мы хотим пойти выше этого уровня, это все намного сложнее, и в конце концов мы считаем, что это все материализм. Donc, selon notre épisode dans lequel nous sommes, в связи с эпизодом, вот, о котором мы сейчас читаем, Daksha, le père de Sati, son niveau était pas très élevé pour comprendre le niveau spirituel de Seigneur Shiva. В нашем случае, который мы разбираем, уровень Дакши не был достаточно высоким, чтобы он мог понять уровень Господа Шивы. Il avait ses propres critères de quelqu'un spirituel. У него была своя мера ценности, чтобы
свои критерии. свои критерии преданности. Мгм. Et il s'arrêtait sur les 4 points basiques de la religion. И он остановился на 4 основных принципах религии. Donc, Dakshi, il s'appuyait sur le principe Dharma, Artha, Kama, Moksha. Дакша остановился на принципах дхарма, Artha, арта, Moksha. кама и мокша. Ça veut dire Dharma, c'est notre devoir. Что означает дхарма? Это наши обязанности. Pardon. Artha, c'est la production. Арта – это то, что мы производим. Ou les fruits de nos actes. Или же плоды наших действий. Kama, c'est le plaisir. Кама – это наслаждение, pardon. Et moksha, c'est la libération. И мокша – это освобождение. Donc, autrement dire, celui-là qui s'appuie sur la religion, il pense que chacun a son devoir. Иначе говоря, тот, который основывает свои действия на религии, знает, что у него есть обязанности. Et en exécutant son devoir, il reçoit les fruits de ses devoirs. И исполняя свои обязанности, он получает плоды своих действий. Et ensuite, il jouit de ces fruits, de ses actes. Потом он наслаждается этими плодами. Et après, il reçoit la libération. И потом он получает освобождение. Donc, Seigneur Shiva ne rentrait pas dans cette formule, dans ce système, il ne rentrait pas. Но Господь Шива не входит в эту систему. Daksha, au départ, il essayait de le mettre dans ce système, mais Seigneur Shiva ne s'intégrait pas dans ce système. Дакша старался вначале включить Господа Шиву в эту систему, но он увидел, что это не получается у него. Il pensait que Seigneur Shiva ne fait pas son devoir. Он думал, что Господь Шива не выполняет свои обязанности. Et voilà pourquoi il n'a aucun fruit de ses actes. И поэтому у него нет последствий своих плодов, последних действий, плодов действий. Voilà pourquoi il est pauvre, il ne peut pas jouir de cette vie. И вот почему он бедный, и он не может наслаждаться этой жизнью. Et ça, c'est la cause pourquoi il n'arrive pas, Seigneur Shiva n'arrive pas à être libéré de ce monde matériel. И как заключение он не может иметь освобождение из этой жизни. Материального мира. Материального мира. Okay? Donc, Sati voulait en fait montrer les erreurs commises par son père. Сати хотела также показать на ошибки, которые совершил ее отец. Mais comme une fille, en suivant l'étiquette, elle ne pouvait pas dire ça trop en direct. Но, следуя этикету, она не могла сказать это прямо. Et voilà pourquoi elle a commencé à faire d'une façon indirecte. И вот почему она стала говорить это непосредственным образом. Косвенным образом. Ça veut dire en glorifiant son mari, Seigneur Shiva. То есть
восхваляя своего мужа, Господа Шиву, elle montrait la vraie position de Daksha. она показывала реальную позицию, положение Дакши. Elle dit que, dans ce verset, il dit que Seigneur Shiva est tellement pur. Она говорит в этом стихе, что Господь Шива настолько чист, que juste son nom Shiva, celui qui prononce son nom Shiva, il se purifie et il se libère de ses péchés. что достаточно произнести только его имя Шива, и это освобождает от всех грехов. Et toi, mon père, tu es le seul qui le considère comme son ennemi. И ты, мой отец, ты единственный, который считаешь его твоим врагом. Autrement dit, elle veut dire que si quelqu'un est ami de tout le monde, иначе говоря, она хочет сказать, что если кто-то друг всех живых существ, donc et en même temps il est ton ennemi, и в то же самое время он твой враг, il y a quelque chose qui va pas chez toi. Есть что-то, которое неладно с тобой. Donc on va voir comment ça se développe dans le verset suivant. Посмотрим, что случится в следующих стихах. Verset 15. Tu es envieux de Shiva, lui, l'ami de tous les êtres qui peuplent les trois mondes. Il comble tous les désirs du commun des mortels, et parce qu'ils orientent leurs pensées vers ses pieds pareils au lotus, il bénit également les êtres supérieurs qui aspirent au Brahmananda, la félicité spirituelle et absolue. Je lis, t'es reporté ou pas? Non, donc la traduction. Traduction. Ты питаешь ненависть к Господу Шиве, который является другом всех живых существ в трех мирах. Он дарует свои благословления великим личностям, поглощенным поисками Брахмананды, трансцендентного блаженства, потому что они всегда думают о его лотосных стопах и выполняют все желания обычных людей. Donc, dans ce verset, Sati dit que, en fait, Seigneur Shiva, dans cette bénédiction, a toute catégorie des gens. В этом стихе Сати говорит, что Господь Шива дает свое благословление всем категориям людей. Même à partir des gens très ordinaires, даже начиная с простых людей, jusqu'aux les transcendentalistes qui cherchent Brahmananda. До трансценденталистов, которые ищут Брахмананду. En fait, ici, elle veut pas dire que seulement à ceux qui cherchent Brahmananda. Здесь она не хочет сказать, что именно только тем, которые ищут Брахмананду. Car si on comprend juste ça, on peut comprendre que seulement les impersonnalistes peuvent bénéficier sa bénédiction. Потому что если мы поймем так, выйдет, что только имперсоналисты могут иметь благословение Господа Шивы. Mais car Seigneur Shiva est un Vaishnav, pur Vaishnav, но так как Господь Шива это чистый Вайшнав, automatiquement il peut donner ses bénédictions aussi aux dévots de Krishna. Автоматически он может дать свои благословения преданным Господа Кришны. Mais ici, pourquoi ici Sati juste parle de Brahmananda? Но почему здесь Сати нам говорит о Брахмананде? Car c'est un ananda, c'est une félicité la plupart répandue
était la félicité la plus répandue et plus connue parmi ceux qui étaient présents. Потому что этот тип ананды был наиболее распространен среди тех, которые были во время этого жертвоприношения. Ne pensez pas que Daksha était entouré que par les dévots. Не думайте, что Дакша был окружен только преданными. Il y avait beaucoup d'Atmarama ici présents. Было очень много атмарама среди присутствующих. Atmarama veut dire c'est celui qui est autosatisfait. Атмарама означает тот, который самоудовлетворен. Qui atteint un certain niveau en fait spirituel. Тот, который достиг определенного уровня, духовного уровня. Mais ça ne veut pas dire que cet Atmarama est obligatoirement Vaishnava. Но это не значит, что эта атмарама, она обязательно вайшнав. Это обязательно вайшнав. Parce que cet Atmarama peut être un impersonnaliste aussi. Потому что имперсоналист тоже может быть атмарамой. Les Atmarama dévots ou personnalistes, преданные атмарамы или же персоналисты, on les appelle Atmarama Rasa. называем атмарамы расой. Pourquoi? Parce que ils sont autosatisfaits parce qu'ils ont une rasa avec Shri Krishna. Они самоудовлетворены, потому что они находятся в расе с Господом Кришной. Okay. Il y a beaucoup de types de la félicité. Есть много типов блаженства. Ici, il y a les Brahmananda, en fait, la félicité impersonnelle qui est décrite. Здесь описывается Брамананда, один из типов духовного блаженства. Quelles sont les particularités de cette félicité? В чем же особенности этого vide блаженства? Brahmananda est le même durant toute, en fait, elle a la même pendant toute sa durée. Брамананда не меняется в течение всего времени. Par exemple, si je me trouve dans Brahma Jyoti, dans la radiance du Seigneur suprême, pendant 50 millions d'années, например, если я нахожусь в Брахма-джоти в течение 50 тысяч лет, donc Brahmananda est le même depuis le début jusqu'à la fin. Брамананда будет одним и тем же с начала до конца. Autre particularité, c'est que ça n'augmente pas et ça n'affaiblit pas. Другая особенность – это что Брамананда не уменьшается и не увеличивается. Je ne suis pas au courant. Est-ce qu'il y a d'autres êtres vivants ou est-ce qu'ils sont heureux aussi? Я не знаю, я не в курсе, есть ли другие существа и счастливы ли они. Brahmananda nous apporte le goût de l'éternité. Брамананда нам приносит вкус вечности. Et elle est touchée aussi avec un peu de la Dini Shakti, du plaisir, l'énergie de plaisir.
И вместе с этим есть часть хладини шакти, энергия блаженства, наслаждения. Car s'il n'y avait pas d'une touche de Hladini Shakti, en fait, on ne pouvait pas appeler ça, cette sensation, on ne pouvait pas appeler Ananda. Так как если не было бы хладини шакти, мы не могли бы назвать это состояние ананда. Okay. Autre chose importante aussi, c'est que Brahmananda est privé de Samvit Shakti, de la connaissance. И другая особенность – это что Брахмананда не имеет, j'ai oublié. Знания. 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 Comme par exemple quand on est complètement ivre. Как, например, когда мы полностью пьяны. Donc on ne sait pas où nous sommes. Est-ce que nous sommes nus ou habillés? Мы не знаем, где мы находимся, одеты мы или нет, или совершенно голые. On ne reconnaît pas les gens qui sont autour. Мы не узнаем людей, которые вокруг. On ne sait pas quoi, qu'est-ce que nous avons à faire. Мы не знаем, что мы должны делать. Ça, c'est en fait juste un exemple pour comprendre que Brahmananda est privé de la connaissance. Это просто пример, чтобы понять, что Брахмананда полностью лишен знания. Mais il y a d'autres types d'ananda aussi. Но есть другие типы ананда. Comme par exemple Mokshananda. Как, например, Мокша Ананда. Mokshananda, c'est un peu différent. Мокшананда немного различно. Mokshananda, c'est une félicité qui revive les êtres vivants qui reçoivent 4 types de la libération. Мокшананда соединяет? Она связана с теми... Мокшананда связана с людьми, с существами, которые обрели 4 типа освобождения. Sarupya, Srishti, Saloka et Samipya. C'est quand on reçoit une certaine type de libération, ça veut dire ça arrête notre souffrance. Например, когда мы получаем определенный тип освобождения, это останавливает наши мучения. Страдания. Страдания. Et Krishna nous amène dans le monde spirituel. И Кришна нас переносит в духовный мир. Où on reçoit un corps qui est similaire au corps de Shri Narayana. И там мы получаем тело, подобное телу Шри Нараяны. Où on partage les mêmes richesses que Seigneur Narayana. И где мы получаем богатство. Нет. Разделяем те же богатства. Разделяем те же богатства, что и Шри Нараяна. Où on se trouve dans l'entourage de Shri Narayana. Или же находимся в окружении Шри Нараяна. Où on se trouve dans le même demeure que Shri Narayana. Или же находимся в той же обители, что и Шри Нараяна. Donc, ces 4 types de libération, en fait, ne comportent pas bhakti. Эти 4 типа освобождения не включают в себя бхакти. Voilà pourquoi dans Srimad Bhagavatam, Shri Krishna dit.
Вот почему в Шримад Бхагаватам Кришна говорит, Il dit que mes purs dévots, мои чистые и преданные, ils renoncent les 5 types de libération. они отказываются от 5 типов освобождения. 4, c'était ce qu'on a cité, et le 5e, c'est la libération impersonnelle. 4 – это то, что мы только что перечислили, и 5 – это имперсонализм. Impersonnel наслаждение. Да. En fait, il renonce ces 5 types de libération parce qu'il préfère me servir d'une vie à l'autre. Значит, он отказывается от 5 видов освобождения, чтобы служить мне. Si ces 5 formes de libération nous permettaient de servir Seigneur Krishna, dans ce cas-là, les purs dévots ne renonceraient pas à ces 5 types de libération. Если же эти 5 типов освобождения могли помочь, могли послужить, давали бы возможность служить Господу Кришне, тогда преданные не отказывались бы от этих типов освобождения. Mais ici, Shri Krishna lui-même, il montre qu'en fait, ces 5 types de libération est privé de la possibilité de bhakti, de service dévotionnel. Но Кришна четко говорит, что эти 5 типов освобождения не включают в себя бхакти. Mais pourquoi on dit moksha ananda? Почему же мы говорим тогда мокша ананда? En fait, la félicité qui vient de la libération. Наслаждение, которое приходит от освобождения. Блаженство. Блаженство. Car, en fait, les personnes qui bénéficient ces 4 types de libération, ils se trouvent ils s'associent avec les angas de bhakti. Так как те, которые получают эти 4 типа освобождения, они ассоциируются с... Они имеют общество. Я забыла потом. Они имеют возможность иметь общество анг-бхакти, то есть частей тела бхакти, les parties de corps de bhakti. Ok. Donc, par exemple, ils peuvent entendre le Saint-Nom. Например, они могут слышать святое имя. Ils peuvent voir comment les autres dévots servent Krishna. Они могут видеть, как другие преданные служат Господу Кришне. Ils peuvent voir Seigneur suprême. Они могут видеть Верховного Господа. Mais ils n'ont pas le désir de le servir. Но у них нет желания служить ему. Mais tout cela, toute cette ambiance le rend très heureux. Но все это их делает очень счастливыми. Ça veut dire qu'ils sont en félicité, mais qualitativement, c'est une autre félicité qui est différente de cette félicité appelée Brahmananda. И они находятся в этом блаженстве, но это блаженство качественно отличается от блаженства Брахмананды. Okay? Déjà, elle est variée.
Например, она более разнообразнее. Et dans cette position, il y a déjà la présence de Sandhini Shakti. Non, Samvit Shakti, l'énergie de connaissance. И, например, в этом состоянии присутствует Самвит Шакти, энергия знания. Okay. Ça veut dire qu'ils sont déjà conscients où ils sont. И это значит, что они в сознании, они знают, где они находятся. Avec qui ils sont. С кем они находятся. Mais ce type de ananda, ce type de félicité est différent de premananda. Но этот тип ананды различается от према ананды. La félicité qui vient de l'amour pour Krishna. Блаженство, которое происходит от любви к Кришне. Okay. Premananda aussi a ces différents types. Премананда тоже имеет разные типы. Donc on peut partager Premananda en deux. Мы можем разделить премананду на два типа. Aishvarya Premananda et Madhurya Premananda. Ашвария премананда и Мадхурия премананда. Et à son tour, on peut diviser ça encore et encore et encore et encore et encore. И в свою очередь мы можем снова разделить на части каждую из этих частей. Par exemple, chaque rasa a sa Premananda. Например, каждая раса имеет свою премананду. Par exemple, Vatsalya Premananda est différent de Sakya Premananda. Например, Ватсалия премананда, она различна от Сакья премананды. Etc. Так далее. C'était juste une ouverture de parenthèse. Это просто, чтобы стало понятнее. Mais Sati ne voulait pas dire tout ça, juste elle a appliqué juste Brahmananda, qui était un terme commun ou connu à tout le monde. Но Сати не хотела говорить об этом всем, она просто упомянула Брахмананду, которая была понятна всем. Okay. Donc, en fait, dans ce verset, Sati voulait dire que tout le monde bénéficie en fait quelque chose pour soi-même quand il s'associe avec Seigneur Shiva. В этом стихе Сати говорит о том, что каждый, который предается Господу Шиве, получает, il reçoit, c'est bénédiction. Он получает благословение. Благо. Получает благо. Mais en disant ces paroles, elle veut dire que mais toi, tu ne rentres pas ni dans les catégories des gens ordinaires, ni dans les catégories des gens extraordinaires qui veulent avoir la félicité. Но, говоря это, она хотела сказать своему отцу, что он не входит в число ни заурядных людей, ни незаурядных, которые... Ni radawych, ni zauriadnych. D'accord. Okay. Le verset 16. Traduction. Penses-tu que des personnalités plus éminentes et respectables que toi, comme Brahma, ne connaissent pas ce personnage funeste connu sous le nom de Shiva? Il fréquente les êtres démoniaques qui hantent les crématoires et ses longues mèches de cheveux lui tombent sur tout le corps. Il est paré d'une guirlande de crânes humains et couvert des cendres des morts. Cependant, en dépit de tous ces signes funestes, de prestigieuses personnalités comme Brahma l'honorent en acceptant les fleurs qui ont été offertes à ses pieds pareils au lotus.
les plaçant sur leur propre tête avec beaucoup de respect. Traduction. Неужели ты думаешь, что полубоги более великие и почитаемые, чем ты, такие как Господь Брахма, хуже тебя знают это нечистоплотное создание, носящее имя Господа Шивы? Он ходит по крематориям и вводит дружбу с демонами. Его спутанные волосы разметались по всему телу. На шее у него гирлянда из человеческих черепов, а тело осыпано пеплом сожженных трупов. Однако, несмотря на эти отталкивающие черты, Брахма и другие великие личности почитают его, принимая цветы, которые были возложены к его лотосным стопам, и с благовением украшая ими свои головы. Donc, en fait, ici, Sati aussi veut montrer que son père ne comprend pas ce qui est pur et ce qui est impur. Здесь Сати хочет показать, что ее отец не может делать, не различает чистое от нечистого. От оскверненного. От оскверненного. Okay. Donc, en général, quand il y a des choses une chose propre touche quelque chose sale, ça devient impur. Как правило, когда что-то грязное входит в контакт с чем-то чистым, оно его оскверняет. Mais tout dépend de quantité. Но все зависит от количества. Par exemple, si on veut se laver les mains, Например, если мы хотим помыть руки, il nous faut beaucoup d'eau. Trop. Нам нужно много чистой воды. Comme ça, en fait, c'est l'eau qui, en fait, nous purifie. Таким образом, это вода, которая нас очищает. Mais s'il y a très peu d'eau et beaucoup de saleté, c'est cette saleté qui rend impure cette eau. Но если мало воды, но очень много грязи, тогда вот эта грязь будет загрязнять воду. Ce verset est très important. Этот стих очень важный. Il montre en fait comment Seigneur Shiva purifie tout. Этот стих показывает, каким образом Господь Шива очищает все. Par exemple, quand un cheveu tombe dans la soupe, Например, когда один волос падает в суп, в тарелку с супом, tout de suite on le sent impur. сразу же мы чувствуем осквернение. Mais ce qui concerne Seigneur Shiva, rien ne le rend impur. Но что касается Господа Шивы, ничто не может его осквернить. C'est tout à fait le contraire. Tout ce que touche Seigneur Shiva, tout de suite se purifie. Скорее наоборот, все, что касается Господа Шивы, очищается. Par exemple, les crânes d'un être humain, le cendre des corps brûlés, etc., ce sont des choses impures. Например, череп и пепел умерших людей, это считается чем-то оскверненным. Mais quand ça touche Seigneur Shiva, ça devient pur tout de suite. Но как только это соприкасается с Господом Шивой, оно очищается. Si vous vous souvenez, Daksha disait que Shiva ne se lave pas. Если вы помните, Дакша говорил, что Шива не моется. C'est absurde total. Это полный абсурд. Pourquoi? C'est comme si on dit il faut prendre l'eau pour laver l'eau.
Это то же самое, что если бы мы сказали, нужно взять воду, чтобы помыть воду. Ou il faut prendre le feu pour réchauffer le soleil. Или же нам нужен огонь, чтобы подогреть солнце. Donc, Seigneur Shiva c'est celui qui purifie. Сеньор Шива — это тот, который очищает. Et il n'y a rien d'autre qui peut le purifier. И ничто другое не может его очистить. Et ici, dit, Sati dit que tous les demi-dieux, les grands sages, ainsi que Seigneur Brahma, rend ses hommages à Seigneur Shiva. Тут Сати говорит, что все полубоги и все очень великие брахманы преклоняются перед Господом Шивой. D'une façon indirecte, elle dit à son père que tu ne rentres pas dans ces catégories des gens respectés. И косвенным образом она говорит своему отцу, хочет сказать своему отцу, что он не входит в это число, в число этих людей, почитаемых людей. Le verset 17. Celui qui entend un être irresponsable blasphémer le Seigneur et maître de la religion doit se boucher les oreilles et quitter les lieux s'il n'est pas capable de le punir. Mais s'il peut le mettre à mort, il doit alors couper de force la langue du sacrilège et tuer cet offenseur, après quoi lui-même doit mettre fin à ses jours. Traduction. Сати продолжала. Тот, кто слышит, как безответственный человек поносит защитника и повелителя религии, должен зажать уши и уйти, если не в его силах наказать оскорбителя. Однако, если это возможно, он должен отрезать оскорбителю язык, убить его и после этого покончить с собой. Donc, ne prenez pas ce message très près de votre cœur. Не надо принимать этот стих близко к сердцу. Car ça, c'était pour une certaine catégorie des gens. Так как это было сказано для определенной категории людей. Donc, sur la plateforme de Varnashrama, так как на платформе Варнашрамы un brahmana ne pouvait pas se suicider. Браман не имеет права покончить жизнь самоубийством. Car c'était considéré comme un meurtre d'un brahmana. Так как это было, соответствовало бы как убийству брахмана. Donc, c'est pour ça que Brahman devait juste quitter le lieu. Поэтому брахман должен был взять и оставить это место, уйти оттуда. Quand il voyait que une personne respectée et impure est offensée par quelqu'un. Если он видел, что в его присутствии оскорбляли достопочтимую личность. Si c'était un kshatriya, il devait punir cette personne. Если же это был кшатрия, то он мог наказать этого человека. Il pouvait lui couper la langue ou le tuer. Он мог ему отрезать язык или же убить его. Et, ce qui concerne les Vaishya et les Shudra, что же касается Вайши и Шудр, donc les Vaishya et les Shudra devaient se suicider. То Вайши и Шудр должны были покончить самоубийством. Mais pourquoi Sati a fait pareil?
Почему же Сати сделала так же? Car elle était une femme. Так как она была женщиной. Et les femmes, les Shudras et les Vaishas étaient considérées à un seul niveau. И женщины Шудры и Вайши были на том же уровне. En Kali Yuga, c'est interdit. Во время Кали-юги это запрещено, такого типа. Pourquoi? Parce qu'en Kali Yuga, on a ni Vaishya, ni Shudra, ni Brahmana, ni Kshatriya, tout est mélangé. Так как в Кали-югу все смешано, нет ни брахманов, ни кшатрий. Même quand on dit que tout le monde est Shudra en Kali Yuga, c'est qu'on fait un compliment. Даже когда мы говорим, что в Кали-югу все шудры, это считается комплиментом. Car Bhagavad Gita était adressé aux Shudra, Vaishya et les femmes. Так как Бхагавад-гита была предназначена для вайшев, шудр и женщин. Donc vous pouvez imaginer le niveau des Shudras de cette époque-là. Вы можете представить себе уровень, интеллектуальный уровень шудр этой эпохи. Aujourd'hui, même les brahmanas, avec grande difficulté, arrivent à comprendre la Bhagavad Gita. В сегодняшнее время даже брахманы с очень большими трудностями пытаются понять Бхагавад-гиту. Donc, ici, en fait, Sati aussi touche les gens qui étaient présents sur l'arène de ce sacrifice. Этим своей речью Сати затрагивает всех, которые находятся на арене жертвоприношения. Pourquoi? Parce que tout le monde a vu que la place de Seigneur Shiva autour de feu de sacrifice n'est pas préparée et pour Seigneur Shiva, il n'y a aucune offrande. Что она говорит, это касается всех, так как все увидели, что место, предназначенное для Господа Шивы, пусто, и не было никаких не было подношений для него. Donc, et personne n'a rien dit. И никто ничего не сказал. Donc ici, Sati veut dire que vous ne respectez même pas le système de Varna et d'Ashrama. И Сати хочет сказать, что никто не уважает, не уважает Варна, систему Варна и Ашрама. Ok, bon, on va s'arrêter ici parce que le sujet change. Pardon. Мы остановимся здесь, так как потом дальше сюжет меняется, история меняется. Ça, on va traiter dimanche. Об этом мы поговорим в воскресенье, продолжим в воскресенье. Ok. Hare Krishna, si vous avez des questions, des commentaires. Если у вас есть вопросы или комментарии. Харе Кришна, Акшананда Прабху. Харе Кришна. Извините, пожалуйста. Джай Шрила Прабхупада. Говорили про разные виды ананды, в частности, Мокшананда и Премананда. Говорили, что Премананда – это блаженство от преданного служения Кришне. И
здесь есть слово према, подразумевает минимум прему. А мы знаем, что према, она начинается с дасьи, то есть вибхава в дасье према. Что можно сказать про ананду Шантарасы? Входит ли она в категорию премананды или мокшананды? Перевод, пожалуйста. Ой. Вы говорили про Разные виды ананды. И я На французский перевод. Пардon? На французский перевод. Да. Не на русский. Ah, pardon. J'ai bugué. Le traducteur a bugué. On parlait des différents types de rasa. Et, Ananda. Ananda. Et en particulier, je voulais savoir, ça y est, j'ai oublié la question, je suis désolée. Mokshananda? On a parlé de Mokshananda et de Brahmananda, et on a touché Premananda, et dans le Premananda, on comprend que le sens est attribué au mot Prema. Mais comment ça se manifeste dans le cas de Shantarasa, car Prema n'est pas manifesté. On ne peut pas dire que dans Shantarasa, Prema n'est pas manifesté du tout. Мы не можем сказать, что в Премананде, Шантарасе, мы не можем сказать, что в Шантарасе према полностью отсутствует. Si Prema était complètement absent dans Shantarasa, on ne pouvait pas l'appeler rasa. Если бы према полностью отсутствовала бы в Шантарасе, мы не могли бы ее назвать расой. Il y a Shutarati ou Shantarati qui est présent dans ce type de relation. Шутараси или Шантарати присутствует в этом типе отношений. Ça veut dire une attraction de ce type-là. То есть этого типа отношения. Et il est dans la catégorie de Sthai Bhava. Это входит в категорию Sthai Bhava. Qui est un extase ou une sensation permanente. Что определяется как постоянный экстаз. Или переживание. Постоянное переживание. Ok? Et pour que ce sentiment se transforme en rasa, il faut d'autres types de bhava qui vont le nourrir pour le transformer en rasa. И чтобы это состояние перешло в расу, нужно, чтобы другие типы бхава могли бы питать и трансформировать ее в прему, в расу. Ok? Donc, mais en fait, les autres trois types de bhava sont présents d'une façon non développée. Но остальные три типа бхавы присутствуют в непроявленном состоянии.
не в развитом. неразвитом состоянии. Okay? Et quand c'est pas assez développé, donc Если это недостаточно развито, ça veut dire c'est pas se manifester d'une façon très forte. это значит, что оно не проявлено в достаточно сильном виде. Mais elle existe. Но оно существует. Voilà pourquoi en fait Shanta Rasa est très différent d'autres 4 races. Вот почему шанта-раса отличается от других рас. Elle est plus entre guillemets passive. Она более пассивна. C'est un amour passif. Это пассивная любовь. Quand on dit les relations, notre relation avec Seigneur suprême, Когда мы говорим о нейтральных отношениях с Верховным Господом, ça ne veut pas dire qu'il n'y a aucune relation. это не значит, что нет абсолютно никаких отношений. Ou il y a pas de sentiment envers Seigneur. Или же нет чувства. Sinon, on ne parlait pas de rati, on ne parlait pas de rasa. В таком случае мы не говорили бы ни о расе, ни о рати. Mais s'il y a une attraction, ça veut dire qu'ils ne sont pas neutres. Но если есть влечение, ça veut dire, что это не нейтрально. En fait, ce sentiment neutre, en fait, on peut comprendre comme ça. Вот это нейтральное чувство мы можем понять именно таким образом. Qu'ils sont neutres envers les divertissements de Shri Krishna. Они нейтральны по отношению к играм Господа Кришны. Ça ne veut pas dire qu'ils ne regardent pas, etc. Ils le voient, etc. C'est bien, mais ça ne leur touche pas. Ils sont neutres. Это не означает, что они их не интересует, они смотрят, но это их не так особенно не интересует. Ce qui leur intéresse, c'est la forme et pas des lilas. Ce qui les intéresse, c'est la forme et pas les lilas. Traduction, s'il te plaît. Oh, pardon. Ouh là là. Что их интересует, это не лилы, но только форма. Okay. Ils sont très Shanta Rasa Bhakta, ils sont très attachés à la forme en 4 bras. Шанта раса, она очень привязана к форме Всевышнего, четырехрукой форме. Chaturbhuja, la forme en 4 bras. Чатурбуджа, форма четырехрукая форма. Okay. Et ce qu'ils aiment contempler cette forme. И они любят созерцать эту форму. Comme par exemple, j'aime bien la peinture, j'aime bien aller dans les musées et contempler les œuvres qui sont accrochées dans le musée. Как, например, я люблю живопись, и я люблю идти в музей и созерцать живопись. Mais je ne suis pas un artiste qui revient à la maison, après je crée des tableaux, des dessins, etc. Non. Но в то же самое время я не художник, который возвращается домой и начинает писать картины. Non, je contemple, je juste contemple. То, что я делаю, это только созерцать. Okay? C'est pour ça que les Shanta Bhakta, ils aiment bien la méditation, les contemplations. Поэтому те, которые находятся в Шанта-расе, они любят... Шанта-бхакта. Шанта-бхакти. Они любят созерцать и медитировать. Okay. Ils aiment bien parler de position de la vérité absolue. Они любят говорить о позиции,
Позиция положение Верховного Абсолюта. Par exemple, ils aiment bien le sujet que l'âme est une particule du Seigneur suprême. Например, они любят говорить, что душа является частичкой Абсолюта. Que l'absolu est la source de tout et de tous. Абсолют является источником всего. Ils aiment bien aussi expliquer ce qui est le Brahman impersonnel. Они любят объяснять, что такое безличный Брахман. Etc. C'est aussi une forme de l'amour qui est particulière au Shanta Bhakta. Это тоже определенный тип любви Шанта Бхакти. Shanta Bhakta. Шанта Бхакти. Okay. Je ne sais pas si j'ai répondu à ta question. Я не знаю, ответил ли я на твой вопрос. Да, вы подробно объяснили. То есть можно их блаженство причислить к категории Айшвария Премананда? C'est-à-dire, on peut associer la félicité à Ashvarya Rasa Premananda. Oui. Да. Можно. Спасибо, Кшананда Прабху. Non, mais il faut aussi savoir que parmi les Shanta Bhakta, il y a de différents types aussi. Ну, нужно знать aussi, что в числе Шанта Бхакта есть определенные разные типы. Elle n'est pas la même partout. Hein? Оно не одинаково везде, не повсюду. Я бы еще хотел задать вопросик. Пожалуйста. Вот в этих стихах, которые были сегодня в середине прочтены, там было сказано, что Господь Шива дает благословение всем категориям людей, и кроме того, он, являясь вайшнавом, очень тоже добр к преданным. Можно я как его переведу? В стихе мы читали, что Господь Шива дает благословение всем, и что он является вайшнавом. En français, s'il te plaît, Marie. Excusez-moi, le traducteur bug. On a lu dans les versets que le Seigneur Shiva donne ses bénédictions à tout le monde et que lui, c'est un Vaishnav. То есть сразу возникает вопрос, что к нему обращаются за благословениями, чтобы получить что-то. Et tout de suite, on se dit que les êtres s'adressent à lui pour avoir les bénédictions, pour obtenir quelque chose. И он это с большим желанием и радостью раздает. Et lui, et Seigneur Shiva, donne ses bénédictions avec beaucoup de joie. И можно предположить, что если преданный к нему обратится за тем, чтобы он ему подарил чувство к Кришне, et on suppose que si un dévot s'adresse à lui pour qu'il puisse avoir l'amour vers Krishna,
то он это очень просто даст. Alors il donnera cette bénédiction sans problème. Тем более, что он является повелителем материальной энергии, он, может быть, даже что-то там подкорректирует. От себя. De plus, le Seigneur Shiva, c'est le maître de l'énergie matérielle. Alors peut-être qu'il pourra ajouter quelque chose de sa part pour aider celui qui lui demande cette faveur. Вот. И вот это вот с одной стороны, но с другой стороны мы знаем, что и духовный учитель очень милостив и раздает любовь к Кришне, и сам Кришна очень милостив, и Шримати Радхарани, и... Et en même temps, nous savons que et le maître spirituel, le Seigneur Krishna, Shrimati Radharani, ils sont tous très miséricordieux et qui nous donnent leur bénédiction. Ну и такой вопрос. Есть ли смысл как-то ввести в свою практику поклонение Господу Шиве и просьбу его о даровании вот таких вот переживаний Кришны? Alors, la question est la suivante. Il y a-t-il une nécessité d'inclure le Seigneur Shiva dans nos prières, enfin dans notre service, dans notre adoration, pour lui demander ces bénédictions, ce type de bénédiction. Такие заключения, да, мы можем делать тогда, когда не понимаем, что такое милость и откуда она возникает. Ce type de réflexion, nous faisons seulement quand nous ne savons pas ce que c'est la miséricorde et d'où elle vient. Ah, on a changé de la langue. Donc, la miséricorde a une seule source, c'est Seigneur Shri Krishna. Беспричинная милость. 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 Милость имеет один источник, и это Господь Кришна. Okay. Donc, on appelle la miséricorde de Shri Krishna, on appelle sans cause. Pardon, je n'ai pas compris. On appelle cette miséricorde sans cause, беспричинной. Pardon. Мы называем эту милость беспричинной. Pourquoi? Parce que aucun être vivant ne peut pas donner quelque chose qui vaut cette miséricorde. Мы называем это беспричинной милостью, потому что никакое существо не может дать взамен что-то, которое могло бы иметь ту же цену, что и милость. Okay. Mais cette miséricorde se manifeste à travers différentes choses. Но эта милость проявляется посредством разных вещей. Par exemple, à travers maître spirituel. Например, посредством духовного учителя. À travers Shrimad Bhagavatam. Посредством Шримад Бхагаватам. À travers les dévots. Преданных. Hare Krishna Mahamantра. Махамантра Харе Кришна. Bhagavad Prasad. Bhagavad Prasad. Les maladies. Болезни. Les cataclysmes. Катаклизмы. Mais tout cela a une seule source. Но все это, et c'est Krishna. но все это имеет один и тот же источник, и это
это Господь Кришна. Donc, quelle est la différence? Vous prenez l'eau directement dans la source ou le même eau vous prenez dans le robinet chez vous? В чем же разница в том, что вы берете воду из источника, сразу у источника, или же на кухне из-под крана? L'eau est la même. Вода та же самая. Donc, vous recevez la miséricorde de Krishna. Вы получаете милость Кришны. Okay. Il n'y a aucune différence. И нет никакой разницы. Ça ne veut pas dire si la miséricorde vient à travers le maître spirituel, il est moins puissant que s'il vient, cette miséricorde vient de la part de Seigneur Shiva ou de Seigneur Brahma. Не означает, что если милость идет от духовного учителя, это не означает, что... Non, je me suis trompée? Non. Ouais. Если милость идет от духовного учителя, это не означает, что она менее сильна, чем если бы она шла бы от Господа Шивы или от Господа Брахмы. Si nous pensons que, par exemple, la miséricorde qui est venue à travers maître spirituel est moins puissante que la miséricorde qui est venue de Seigneur Shiva ou de Seigneur Brahma, donc ça veut dire qu'on n'a rien compris ce qui est la miséricorde. Если же мы думаем, что милость, которая исходит от нашего духовного учителя, она менее сильна, тогда мы ничего не поняли, чем милость Господа Шивы и Господа Брахмы. В таком случае мы не поняли, что такое милость. Да, спасибо, Александр. Харе Кришна. Харе Кришна. Bon. Ok, cher Devon, merci beaucoup. Спасибо большое, дорогие преданные. Donc, on se voit demain matin pour la conférence, l'entraînement de conférence de Diana Bhakta. Увидимся завтра утром во время конференции Бхакта Дианы. Тренировочной конференции. Et dimanche pour la suite de Srimad Bhagavatam. И в воскресенье для продолжения Шримад Бхагаватам. Ok, merci. Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai. Akshayananda Prabhu ki jai. Gloire au de votre assemblée. Hare Krishna. Merci, Hare Krishna. Merci Marie pour la traduction. Hare Krishna. Merci. Désolée pour les bugs. La conversation.